Всем привет, друзья, с вами Нет, и сегодня мы с вами поиграем в Counter City. Э, в этой игре вы можете поиграть в ВКонтакте э, и в Одноклассник. Я не знаю в одноклассников, потому что я сижу в ВКонтакте, только в ВКонтакте. Так вот, э, тут есть очень много оружий, э, как вы заметили, э, и вы играете против каких-то челиков. А можно играть не против каких-то, а... Так, это свой? Нет, это не свой. Э, а можно играть не против каких-то челиков, а а каждый сам за себя. Чай, чай, чай. Ау. Ч ⁇ Валерий. Снайперки снял. Мне до этой снайперки, знаете, сколько еще пятый уровень, она откроется. Только что у меня еще четвертый. Я еще не накопил себе на пятый. Пока четвертая у меня уроды. Так, ладно. Плохие слова обещаю не говорить. Э -э Фу, что это такое? А, вот. Блин, ну тут, конечно, убивает вас легко. Блин. а Вот этих серий будет очень много. Я буду качаться, качаться на ваших глазах. А кстати... О, прикольно! Вым -вым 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 Дискотека е! Все, все, здесь дискотека, да. Вот, пистолет, кстати, самый крутой здесь оружие, потому что оно самое медкая Смотри, оп, оп, попал, оп, оп, уничтожил. Оп, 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 гоу. Подожди, открой ворота, кстати, ворота вражеские не открываются, а вам они открываются, когда, когда вы подходите. Вот, видите, я дошел, а они открылись. Вот, я подошел, а не открылись. Ладно, козлы. Чего вы лучше не брать здесь, если вы играете. Потому что она так раскручивается, но иногда она даже полезная хочет брать базуку или дроп. Он уже стреляется, поражает свою ты! Ау! Где паничка? Айо. Урод. Эти панцири можно надевать? У меня не панцирь, у меня ракета. Российская. Вот. эти братья? Так, я хотел? Или зарядиться вот что я хотел? Капец. Ну, видимо, у меня ракета. У этого ракета Советского Союза, у меня американская. О, еще гитару, кстати, можно. Я хотел гитару да, нет, нет, нет. Хорошо. Причай! эти видео буду влажу только по 10 минут и все. А, кстати, то у нас отменяется из-за того, что этот. Фу, снайпер, походу. Приключения наши отменяются из-за того, что я э, как бы больше не могу снимать из-за причин с Майнкрафтом, неполадки у меня там, э, так вот, э, и с этого неполадков я не смогу снимать. Э, в следующей серии я поиграю с своим другом, э, которого зовут Денис, точнее, ну да, его зовут Денис, а меня, кстати, зовут Никита. Если хотите, можете меня добавить в ВКонтакте, я сразу добавлюсь, я не такой, чтобы своих подписчиков не добавлять, только у меня подписчиков нету так много, но все равно. Эм, обязательно, короче, добавлю. Ну, мы будем играть по тоду с Мистером Эндером, что ли. Ну, походу. Что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Оставляйте свои комментарии. Всем удачи и всем пока.